ночь с 23 на 24 июня Фрязино горит военная база. Вон там что-то взрывалось, как бы дым очень высоко поднимается. Вон угольки высоко в небе. Через кусты не видно, там прям открытое пламя. Ну вот оно. В общем, такие дела. Пожарные там уже на месте, что-то кричат. Сейчас будут тушить, как я понимаю. Блин, ёпта.